Дорогая церковь, меня зовут Женя, я из Запорожья. Хочу засвидетельствовать о своем спасении. это было два года назад. Я помню, этот день мне некуда было идти, я просто освободился. Ну, погруз полностью в алкоголь, наркотиков такой асоциальный образ жизни был очень э, глубоко в проблеме mm. вот. и как бы замечал что надо что-то менять что ничего хорошего из этого не получится но никаких сил и как бы, мыслей как это сделать не было и э, вот в этот день я помню, вышел с утра, на улицу встретил одних друзей, угостили меня наркотиком, пошел дальше, встретил других друз друзей, они угостили меня алкоголем и ушли по каким-то там своим делам. Я остался один, у меня случился приступ панкреатита. Был, ну, они у меня были и ранее, и я представлял, что со мной будет, допустим в больнице, тоже той же что я без денег, один, без документов. И никакой помощи мне никто не окажет. А, адекватно. Как мне положить дико в палату, чтобы лежала? Да. Родных, близких нету, ну, на тот момент уже не было. Ни отца, ни матери, всех похоронил. тоже никому не хотел идти. Какое-то чувство было внутри, что ну вот, ну вот, рядом с ним, что этот день, эту ночь могу как бы не пережить. И не хотелось быть для друзей, знаете, как каким-то временем, Ну, прийти к ним, допустим, и умереть, чтобы у них не было никаких проблем. И я решил пойти на городской пляж на малом рынке есть пляж и там как бы и пляж и есть такая растительность лесополоса ну, есть где зайти так, лечь допустим чтобы тебя не видеть вот. я как-то туда добрался не знаю с этой острой боли и пролежал я там три дня без Еды, без воды, без ничего. Все это время лежал и думал, ну, как вообще, как э, очутился в этой ситуации, и шел, что делать? Как ушел? Ну, ответов не было. Просто, знаете, как по кругу вот, мысли задаешь себе одни и те же вопросы, но не получаешь, на что ответы какая-то пустота, страх приходил. И вот на третий день, вот, э, ну, четкий голос в голове. И как бы он проговорил, ну, Володя, друг, есть у меня друг. Э, он является членом церкви. Э, вот И сколько вот до этого он мне не говорил про Бога, я как бы не слушал ну, А здесь вот что, ну все, я собираюсь, я еду своего Володя да и он меня принимает, обстирал, накормил, положил спать, и на следующее ну, утро, в 6 утра, говорит, все, давай пошли. Я говорю, куда? Нет, где. И мы пришли в церковь, и он поговорил о реабилитации. И прямо оттуда я приехал на реабилитацию. Слава Богу. Я на Запорожье на Павла Кичкосе сначала был Саша Киевский, потом поменялось. был Захар. И приехал Сергей с семьей, с служителями. И когда я узнал, что Сергей строитель, ну не знаю почему, я как-то понял, что не туда это направление. Вот, мы подружились, стали братьями, я принял вольное обещание. Слава Богу! Слава И Богу. теперь служу своим даром. Как Слава, Слава Богу!